Om Gyana Tamarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuran Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namam Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyabadi Paschacha Desatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Vai Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're reading through the Nectar of Devotion, and today we're on chapter 15, which is on spontaneous devotional service. Мы читаем Нектар преданности, главу 15, которая называется Спонтанное преданное служение. Spontaneous devotional service is called Raganuga Bhakti. Спонтанное преданное служение называется Рагануга Бхакти. And Raganuga Bhakti is performed by following in the mood of the Ragatmika devotees. И Рагануга Бхакти, она практикуется преданными Рагатмика. The Ragatmika devotees are the eternal associates of Lord Krishna in Vrindavan. Рагатмика преданные – это близкие спутники Господа во Вриндаване. So Raganuga Bhakti is one of, it's the, we said that there are two levels of practicing sadhana bhakti, devotional service and practice. Существует два уровня практики sadhana bhakti, преданного служения на практике. First level is called Vaidhi Sadhana Bhakti, where one follows the rules and regulations. И первый уровень называется Vaidhi Sadhana Bhakti, где мы следуем правилам и предписаниям. And the second stage is where one is engaged in Raganuga Sadhana Bhakti, spontaneous devotional service. И второй уровень – это Рагануга Садхана Бхакти, спонтанное преданное служение. In the beginning, when we begin our practice of devotional service, where we need to be inspired by the rules and regulations. И в самом начале своего преданного служения воодушевление нам дают правила и предписания. And the rules and regulations are taught to us by the spiritual master and also from reading the scriptures. И мы изучаем эти правила из священных писаний, а также их нам дает духовный учитель. So initially the inspiration comes from the scriptures and from the spiritual master. То есть первоначальное вдохновение приходит из священных писаний и исходит от духовного учителя. Just like chanting Hare Krishna in the beginning, we have to be reminded by the spiritual master to chant. И в самом начале, когда мы начинаем повторять Hare Krishna, духовный учитель постоянно повторяет нам о том, что мы должны воспевать святое имя. And we have to be reminded that we should wake up at a good time in the morning and we shouldn't sleep too late every day. И также
нам нужно напоминать о том, чтобы мы вставали рано и не слишком поздно просыпались. Но постепенно все эти вещи становятся более спонтанными. Gradually, in the beginning, someone has to wake us up. We don't like to wake up early in the morning. We're more accustomed to sleep later in the morning. И в самом начале нас должен кто-то будить, поскольку мы не привыкли просыпаться рано по утрам. But gradually, after some practice, we ourselves spontaneously wake up early in the morning. Спустя некоторое время, благодаря какой-то практике, мы сами уже спонтанно встаем по утрам рано. So Raganuga is like that. It's more the spontaneous one is naturally attracted and wants to serve Krishna and love Krishna. И Рагануга, она выглядит таким образом, когда человек спонтанно хочет служить Кришне, хочет любить Кришну. All right. So we were hearing from the 15th chapter, and Srila Prabhupada was describing a verse from the Srimad Bhagavatam, in which Narada Muni described how different devotees think of Krishna. Итак, мы читаем о том, как Шрила Прабхупада приводит цитату нам из Шримад Бхагаватам, в которой Нарада Муни описывает о том, как различные преданные, different devotees loves Krishna. No, they love Krishna. How they think of Krishna in different ways. И в которой Нарада Муни говорит о том, как разные преданные думают о Кришне различными способами, различным настроением. For example, some devotees, they're attracted to Krishna for sense gratification. Например, некоторые преданные привлекаются к Кришне благодаря из-за чувственных наслаждений. And some other devotees, they're envious of Krishna, and they think of Krishna out of envy. Другие привлекаются к Кришне из-за зависти. And others, they think of out of fear. They have a fear of Krishna. А некоторые думают о Кришне из страха. And then there are some devotees who desire to associate with Krishna, who have great affection for him, and they want to always be with Krishna. И другие же хотят постоянно общаться с преданными, постоянно общаться с Кришной, постоянно хотят быть с ним рядом. So the gopis are the example of devotees who have love for Krishna based on the sensual attraction. И гопи — это пример преданных, которые имеют любовь к Кришне, основанную на чувственных наслаждениях. Gopis are young girls, and Krishna is a young boy, so there's natural attraction. Гопи — молодые девушки, а Кришна — юноша, и между ними существует естественная привязанность. And then Sishupal was always envious of Krishna. Шишупала же всегда завидовал Кришне. And Kamsa was always afraid of Krishna. А Камса всегда боялся его. And the members of the Yadu dynasty, they had a family relationship with Krishna, and they were always thinking of Krishna as one of their family. А члены династии Яду всегда думали о Кришне как о члене своей семьи. So all of these devotees, they all have spontaneous attraction to Krishna, but in different ways. И все эти преданные имели спонтанную привязанность к Кришне, но отличающуюся друг от друга. Of course, the Kamsa and Sishupal, their attraction to Krishna is not really devotional service. Конечно же, привязанность Камсы и Шишупалы к Кришне не является истинной преданностью.
Because they have a, they don't have a favorable attitude to Krishna. Поскольку они относились к Кришне неблагожелательно. But their example of always thinking of Krishna shows that even though they think of Krishna in a bad way, they get purified. Но пример, их пример состоит в том, что даже если когда они думали о Кришне плохо, все же они в конце концов очистились. So we're not encouraged to follow the example of Kamsa and Shishupal. Мы не призываем следовать примеру Камс и Шишупала. The best example, of course, is the gopis, how they love Krishna. Ибо лучшим примером является, конечно же, гопи, их любовь к Кришне. And to some extent also the Yadu dynasty, they're thinking of Krishna as their family, that's also pure love. И, конечно же, Яду, династия Яду, их отношение к Кришне — это чистая любовь. So we were hearing how difficult to understand that the gopis and Kamsa could both get the same kind of result. И, конечно же, нам сложно понять, как же гопи и Камса получили один и тот же результат. Certainly Kamsa and Shishupala, they were not favorable to Krishna. They were not devotees. Конечно же, Камса и Шишупала относились к Кришне негативно, они не были преданными. But they were always thinking of Krishna. Но они всегда о нем думали. And because they are always thinking of Krishna, when Krishna killed them, they were able to get liberation. И поскольку они всегда думали о Кришне, когда Кришна убил их, они обрели способность, возможность получить освобождение. But we should understand that their destination is not the same as the destination of the gopis. Но мы должны понимать, что их предназначение не такое, как у гопи. The gopis, they go to, into the spiritual world. But the Kamsa and Shishupal, they go into the Brahma Jyoti. То есть гопи, они все отправились в духовный мир, а Камса и Шишупала получили Брахма Джоти. So you can begin reading. An analogy can be given. Можно провести аналогию с солнцем и солнечным светом. Находиться в солнечных лучах еще не значит коснуться солнца. Температура солнца и температура солнечного света различны. Пройти сквозь сияние солнца на реактивном самолете или космическом корабле еще не значит побывать на солнце. Хотя солнечный свет и солнце по сути дела одно и то же, тем не менее они различаются, так как солнечный свет — это энергия, а солнце — источник энергии. Точно так же абсолютная истина и сияние тела абсолютной истины одновременно и едины, и отличны друг от друга. Камса и Шишупала достигли абсолютной истины, но им не дано было вступить в духовное царство Галоки Вриндавана. В силу своей привязанности к Богу и персоналисты, и враги Господа получают право войти в Его царство, но им не дано достичь планет Вайкунтхи и Галоки Вриндавана, обители самого Верховного Господа. Одно дело пересечь границу царства, а другое — войти в царский дворец. Right. So Prabhupada is discussing the destination of Kamsa and Shishupal and how it's not the same as the destination of the gopis. И здесь описывается конечный пункт Камсы и Шишупалы и конечный пункт, которого достигли гопи. Они различны. The gopis, of course, they are coming from the Goloka Vrindavan. And after Krishna's pastimes finish, they go back to Goloka Vrindavan. Конечно же, гопи пришли из Голоки Вриндаван, и когда игры Господа закончились, они вернулись обратно. But Kamsa and Shishupal, they go into the Brahma Jyoti. Но Камса и Шишупала, они отправились в Брахма Джоти. Right? The demons who are killed by Krishna, they enter into the Brahman effulgence, the Brahma Jyoti.
would you repeat please once again? The demons who were killed by Krishna, they all get impersonal liberation into the Brahma Jyoti. И все демоны, которые были убиты Кришной, все они получили имперсональное освобождение в Брахма Джоти. Because they're thinking of Krishna, because they're thinking of Krishna, so that allows them to get into the spiritual world. И поскольку они думали о Кришне, это позволило им вернуться в духовный мир. So they may enter into the spiritual world, but they don't enter into the actual kingdom of God. Они могут вернуться в духовный мир, но они не могут попасть в истинное царство Бога. They don't go into, they cannot go into Goloka Vrindavan. They cannot even go into the Vaikuntha planets. They simply remain in the Brahma Jyoti. Они не могут попасть на Голоку Вриндаван, но они просто могут попасть в Брахма Джоти. So the Brahma Jyoti is where impersonalists and yogis, they also go to that place. Имперсоналисты и йоги также попадают в Брахма Джоти. And the demons killed by Krishna, they also go there. И также туда попадают демоны, которых убивает Кришна. So, we see after some time they will leave there. They go into the Brahma Jyoti, then after some time they leave. И все они отправляются в Брахма Джоти, и спустя какое-то время они покидают это место. Just like Kamsa. In his previous life, he had been killed by Vishnu, so he got impersonal liberation, but he came again as Kamsa. Как, например, Камса в прошлом своем рождении он был убит Кришной и получил освобождение, но затем он снова пришел как Камса. So the impersonal liberation is not eternal. People don't remain there forever. They stay there for some time, and then they come back to the material world. Имперсональное освобождение, оно не вечно. Люди остаются там какое-то время, а затем снова возвращаются в материальный мир. Because there's no engagement, there's no activity in the impersonal Brahma Jyoti. Поскольку в имперсональном Брахма Джоти нет никакой деятельности. There's no variety there. Нет никакого разнообразия. So there's no care and there's no mercy. Там нет никакой заботы, нет милости. So after some time they come back to the material world. Поэтому таким образом спустя какое-то время все они возвращаются в материальный мир. Okay, go ahead. Шрила Рупа Госвами делает попытку описать разницу в достижениях имперсоналистов и персоналистов. Как правило, имперсоналисты и те, кто враждебно относится к Верховной Личности Бога, достигая духовного совершенства, попадают лишь в безличный Брахман. Философы-имперсоналисты в каком-то смысле смыкаются с врагами Господа, поскольку и заклятым врагам Господа и имперсоналистам открыт доступ только в безличное сияние Брахма Джоти. Это значит, что они относятся к одной категории. По сути дела, имперсоналисты враждебно относятся к Богу. Они не могут смириться с тем, что Господь обладает несметными богатствами и безграничным могуществом. Они всегда пытаются поставить себя на один уровень с Господом. В этом проявляется их зависть и враждебность к Нему. Шри Чайтанья Махапрабху называл имперсоналистов хулителями Господа. Но Господь так милостив, что даже своим врагам позволяет войти в духовное царство и пребывать в безличном Брахма Джоти, недифференцированном сиянии Абсолюта. Okay, so more discussion about the difference between the impersonalists and the devotees. И здесь еще немного обсуждается разница между имперсоналистами и персоналистами. The impersonalists are on the same level as Krishna's enemies. Имперсоналисты они приравниваются к врагам Кришны. These enemies of Krishna,
Krishna doesn't consider them his enemy, but they consider Krishna to be their enemy. И Кришна на самом деле их врагами не считает, но это они сами считают Кришну врагом. And so the impersonalists are also like enemies of Krishna, because they don't like to see Krishna's opulence. И поэтому имперсоналисты подобны врагам Кришны, поскольку они не могут смириться с богатством Кришны. They envy Krishna having more opulence than they have. Они завидуют Кришне, поскольку у него гораздо больше богатств, чем у них. And they like to think that they're on the same level as Krishna. И им нравится думать, что они находятся на одном уровне с Кришной. So Lord Chaitanya taught us to be very careful about impersonalists and not associate with them. И поэтому Господь Чайтанья учил нас быть очень осторожными с имперсоналистами и не общаться с ними. Say mayavadi aparadi. That one who is a mayavadi, who considers the maya to be the absolute truth, then he's an offender to the Lord. И майявади — это те, кто думает, что майя — это абсолютная истина, и таким образом они оскорбляют Господа. One has to be very careful not to hear from these people. И человек должен быть очень осторожен в том, чтобы не слушать то, что говорят эти люди. And we don't want to hear even the holy name chanted by them. И мы не слушаем даже святые имена, которые они повторяют. Because although the holy name is like nectar, if it's touched by the lips of a snake, the example is given that milk is very nice, but when milk is touched by the lips of a serpent, then it's like a poison. Поскольку хотя святое имя является нектаром, но если к нему прикасается язык змеи, то подобно тому, как молоко само по себе является ценностью, но если к нему прикасается язык змеи, губы змеи, то тогда оно становится ядом. So to hear the holy name coming from the mouth of the impersonalist will be also like milk touched by the lips of the snake. It will have a poisonous effect. И подобным же образом услышать святое имя из уст имперсоналиста подобно тому, как если бы мы прикоснулись к молоку, которое было отравлено, которое попробовала змея. However, we see that Krishna is very merciful to them, that although these people are so envious of Krishna, Krishna allows them to enter into the spiritual world. Но мы видим, насколько Кришна милостив к этим личностям, и хотя они очень враждебно относятся к нему, тем не менее он позволяет им войти в духовный мир. They don't enter into the kingdom, into the planets, but they enter into the Brahmajyoti. Они не входят в царство Бога и не входят на планеты Вайкунтхи, но они входят в Брахмаджоти. So this is what they want. They're happy. They're thinking like that. That's the goal for them. И они счастливы от этого. Они думают, что это все это является для них целью, и они от этого счастливы. Go ahead. В некоторых случаях имперсоналист в процессе постепенного духовного развития может прийти к представлениям о Господе как о Личности. Бхагавад-гита подтверждает это. Тот, кто после многих рождений и смертей действительно обретает знания, предается мне. Предавшись Кришне, такой имперсоналист может достичь Вайкунтха-локи, духовной планеты, где как предавшаяся душа получит тело, подобное телу Господа. So Prabhupada's describing some rare case that sometimes somebody who is an impersonalist, in other words, they're not fully a mayavadi, they're just simply impersonalist. So they can become devotees, they can take an interest in the personal features of the Lord. И Шрила Прабхупада описывает здесь те редкие случаи, когда
Имперсоналисты, которые не являются майявади, они получают, они привлекаются к Господу и становятся преданными. Right. A Mayavadi is one who says the form of Krishna is Maya. Mayavadi — это те, кто говорят, что форма Кришны — это Майя. But an impersonalist is one who just simply is attracted to the impersonal Brahman. He's attracted by the all-pervading impersonal feature. И имперсоналисты — это те, кто привлекаются имперсональным Брахманом, имперсональными чертами Господа. So we would say he's not a Mayavadi, but he's more a Brahmagyani. He's a person in search of knowledge of the impersonal Brahman. И они, мы можем сказать о них, что они не Майявади, а больше Брахма, Гьяни, те люди, которые привлекаются имперсональным Брахманом. So one has not actually become offensive to the Lord if he's simply only contemplating the impersonal Brahman, then that person may get the mercy of a devotee. И на самом деле человек не совершает каких-либо оскорблений, если он просто созерцает имперсональный Брахман, тогда он и не совершает никаких оскорблений Господу, тогда он может стать преданным. And Prabhupada quotes a verse from Bhagavad Gita, where Krishna says, after many births and deaths, when one is actually in knowledge, he surrenders unto me. И Шрила Прабхупада приводит цитату из Бхагавад-гиты. Этот стих говорит о том, что тот, кто после многих рождений и смертей действительно обретает знания, предается мне. So when one surrenders to Krishna, then they become qualified, then they can enter into the spiritual planet. They can go to Vaikuntha Loka. То есть, когда человек предается Кришне, он обретает квалификацию, чтобы войти на духовные планеты, на Вайкунтха Локи. And he may even get bodily features like that of the Lord. И такие личности могут даже получить тело, подобное телу Господа. That is one of the kinds of liberation which are available in the spiritual world. И это одно из видов освобождения, которое возможно в духовном мире. So we see that sometimes some impersonalists, sometimes even they're attracted by the Sankirtan movement. And they join the Sankirtan, and in this way they may give up their impersonal leaning. Иногда имперсоналисты привлекаются движением Санкиртаны, и в этом случае они могут отбросить все свое имперсональное отношение. But sometimes also sometimes these Mayavadis, they're also doing Sankirtan, but their chanting is to become one with the Supreme. So we have to be careful how we associate and who we associate with. Поэтому мы должны быть очень осторожны в том, как мы общаемся и с кем мы общаемся. Impersonalists may also worship Radha and Krishna, read the Bhagavad Gita. They may do all the things which devotees do, but they do them with a desire to become one. Имперсоналисты также могут поклоняться Радхе и Кришне, могут читать Бхагавад-гиту, но их цель в том, чтобы слиться с Господом. They're thinking that ultimately everything is one, and they'll give up all the activities. And they think the activities which they're doing, like chanting and worshipping and studying scripture, this is the means to becoming one, to entering into the oneness. Они думают, что в конце концов все сливается в одно, и чтение священных писаний, воспевание и поклонение божествам — это средство достичь этого. They don't consider devotional service to be eternal. They think devotional service is simply the means to liberation. И они не воспринимают преданное служение как нечто вечное. Они считают это средством достижения их цели. But a devotee,
he considers the activities of devotion to be eternal, that he will do them here in the material world, and when he's liberated to the spiritual world, he will continue to chant and to worship Krishna. Но преданный считает, что деятельность, что преданное служение, оно вечно, и повторяя то, что он делает здесь, в материальном мире, он продолжит делать, когда получит освобождение и попадет в духовный мир, он продолжит воспевать Святое Имя и так далее. Go ahead. В Брахманда Пуране говорится: те, кто, очистившись от материальной скверны, достигает освобождения, и демоны, которых убивает Верховная Личность Бога, растворяются в бытии безличного Брахмана и входят в духовное небо Брахмачёти. Это духовное небо находится далеко за пределами материального. В Бхагавадгите также говорится, что за пределами материального неба находится иное вечное небо. Врагам Кришны и имперсоналистам иногда позволяют войти в сияние Брахмана, но преданные проходят этот путь до конца и достигают духовных планет. Поскольку чистые преданные развили в себе спонтанную любовь к Верховной Личности Бога, они попадают на духовные планеты, где наслаждаются духовным блаженством, общаясь с Верховной Личностью Бога. Okay, so Prabhupada is discussing that the devotees, they will go all the way back to Godhead and enter into the spiritual planets to engage in pastimes with Krishna. И Шрила Прабхупада здесь описывает, что преданные проходят весь путь и достигают духовного мира для того, чтобы участвовать в играх Господа. But the demons and these impersonalists, they only go to the spiritual sky. They remain in the Brahmajyoti. Но имперсоналисты и демоны попадают только в духовное небо Брахмачёти. Because they are thinking everything is one, and they just simply want to enter into the Brahman, into the oneness, into the light. И поскольку они думают, что все является одним целым, то они входят в Брахман, в свет. So they enter into the light and they remain there, but then they see there's no activity, there's no variety. Nothing is going on there. И когда они входят в этот свет, затем они видят, что в нем нет никакой деятельности, нет в нем никакого разнообразия, в нем ничего не происходит. So after some time they become bored, and then they come back to the material world. И спустя некоторое время им становится там скучно, и они возвращаются в материальный мир обратно. Because it's the nature of the soul to be active. Поскольку быть активной — это природа души. The soul likes relationships. He likes to have activities. Душе нравятся отношения, душе нравится какая-то деятельность. So when we if they enter into the Brahmajyoti, they're denied all of these things. И когда человек входит в, когда душа входит в Брахмачёти, она таким образом отвергает все эти вещи. Go ahead. В 10 песне 87.23 Шримад Бхагаватам олицетворенные веды обращаются к Господу с такими словами: «Дорогой Господь, йоги, медитирующие на Твой локализованный аспект, достигают духовного совершенства, сливаясь с безличным Брахмачёти. Те, кто считает тебя своим врагом, достигают того же совершенства без медитации. Гопи, находящиеся в объятиях твоих змееподобных рук и испытывающие к тебе вожделение, достигают того же совершенства. Что касается нас, полубогов, ответственных за различные отрасли ведического знания, то мы всегда следуем по стопам гопи в надежде достичь того же совершенства. Когда речь заходит о таком же совершенстве, необходимо помнить пример с солнцем и солнечным светом. Имперсоналисты могут погрузиться только в Брахмачёти, уподобляемое солнечному свету, тогда как тем, кто находится в любовных отношениях с Верховной Личностью Бога, уготована его высшая обитель Голока Вриндавана. Right. So now we're hearing a verse from the 10th canto spoken by the Vedas personified. И здесь мы
прочитали стих из 10-й песни Шримад Бхагаватам, который возносит олицетворенные веды. The Vedas personified are demigods who are in charge of the different parts of Vedic knowledge. И олицетворенные веды — это различные полубоги, которые ответственны за различные отрасли ведического знания. So they are always following in the footsteps of the gopis. И они всегда следуют по стопам гопи. So by their meditation on the gopis, by their actions of following the gopis, it prepares them that in the future they can also become gopis. И благодаря своей медитации на гопи и деятельности, которая соответствует тому, что они следуют по стопам гопи, то все это позволяет им в будущем иметь возможность самим стать гопи. And the Vedas personified, they describe the yogis, they're meditating upon the Paramatma. И олицетворенные веды говорят, что йоги, они медитируют на Параматму. And often they are not able to distinguish between themselves and the Paramatma. И очень часто они не видят различия между ними самими и Параматмой. And the result is that they enter into the Brahmajyoti. И результатом этого становится то, что они входят в Брахмаджоти. Because they are impersonal, so they enter into the impersonal effulgence. И поскольку они имперсональны, поэтому они входят в безличный, безличное сияние. But the Vedas personified say, your enemies, they get the same result as these yogis, and your enemies, they didn't do meditation like the yogis. Но олицетворенные веды говорят, что даже твои враги достигают того же совершенства, что и йоги без медитации. Of course, the enemies, they were also remembering Krishna, but they were not meditating, but they're still, their minds were absorbed in Krishna. И враги, они постоянно думают о Кришне, но они не медитируют на него, однако их ум постоянно занят мыслями о Кришне. And then the Vedas personified talk about the gopis, and they talk about how Krishna likes to embrace the gopis. И затем олицетворенные веды говорят о гопи и о том, как Кришна любит обнимать их. And so the Vedas personified are praying that they can also get the same mercy as the gopis, that they would like to be embraced by Krishna. И олицетворенные веды молятся о том, чтобы быть подобными гопи, чтобы также Кришна заключал их в свои объятия. But we should also always remember that there's a difference between Krishna and his devotees. Но мы всегда должны помнить о том, что существует различие между Кришной и его преданными. Just like there's a difference between the sun and the sunshine. Это различие подобно различию, подобно тому, как солнце отличается от своего света. So the impersonalists, they merge into the sunshine, like the Brahmajyoti. Таким образом, имперсоналисты могут погрузиться в солнечный свет, как Брахмаджоти. But the devotees who are in love with Krishna, like the gopis, they enter into Goloka Vrindavan. Но преданные, которые любят Кришну, подобно гопи, они входят в Голока Вриндаван. So we see there's a difference. There is a difference. It's not all one. It's not all the same. То есть мы видим разницу. Все не является, нет единства, нет слияния. And the destination achieved by the gopis is much greater than the destination of these demons killed by Krishna. И место назначения, куда попадают гопи, гораздо более высшая обитель, чем то место, куда попадают демоны, которых убивает Кришна. Now, even some demons are killed by Krishna,
they also get into the spiritual world, just like Putana. И хотя некоторые демоны, убитые Кришной, они попадают в духовный мир, например, такие как Путана. Now Putana, she dressed herself up like a gopi, and then she came to Krishna's home, and she got into Krishna's house, and she got to feed her breast milk to Krishna. И Путана, она оделась как гопи, вошла в дом Кришны, туда, где место, где он жил, и она дала ему свою грудь. Of course, she кормила его молоком. Putana had put poison on her breast, and she wanted to kill Krishna. И Путана намазала свою грудь ядом и хотела убить Кришну. But Krishna killed her. Но Кришна вместо этого убил ее. But Krishna took her to the spiritual world. Однако Кришна забрал ее в духовный мир. She didn't just go to the Brahmajyoti, she actually got into the spiritual world. И она вошла не в Брахмаджоти, а именно в духовный мир. Because Krishna saw that, oh, she wants to be my nurse, she wants to feed me, she wants to... Although Krishna didn't think she wants to kill me, Krishna thought, no, she wants to feed me, she's offering her breast to me. И Кришна не думал о том, что она, о, она хочет убить меня. Нет, он думал о том, что она хочет накормить его, она хочет быть его нянечкой, она дала мне свою грудь. So Krishna brought her to the spiritual world to be his devotee eternally. И поэтому Кришна забрал ее в духовный мир, чтобы она вечно была его преданной. But it doesn't mean she becomes like Mother Yashoda. She's not on the same level as Mother Yashoda. Но это не значит, что она будет на том же уровне, что и матушка Яшода. Она никогда на этом уровне не будет. Mother Yashoda is always Krishna's mother, and she has the greatest loving relationship with Krishna. Мама Яшода это она всегда остается матерью Кришны, у нее самая величайшая любовь к нему. So Putana could go to the spiritual world to be Krishna's nurse. But she was not so intimate as Mother Yashoda. И она, и Путана может попасть в духовный мир как кормилица Господа, но она не настолько близка к Господу, как матушка Яшода. Then there was another demon, Pundraka. Now Pundraka, he really thought he was Vishnu, and he had two arms stuck on to make himself four arms. И был такой демон Пундрака, что он думал, что он сам Господь, и он даже прикрепил себе еще две дополнительных руки, так что у него была такая четырехрукая форма. So although he was only a normal human being, he imagined himself to be Vishnu, and he would go around with these two extra arms, which he stuck on to himself. И хотя он был обычным человеком, тем не менее он считал себя Вишну, и он везде появлялся с этими четырьмя руками. And he was so convinced that he was Vishnu that he told Lord Krishna, he said, I'm Vishnu, you should give that Sudarshan Chakra to me. И он был настолько убежден в том, что он сам является Вишну, что он даже Господу Кришне сказал, ты должен отдать мне свою Сударшана Чакру. So Krishna threw the Sudarshan Chakra, but the result was it cut off the head of Pundraka. И Кришна запустил в него свою Сударшана Чакру, но результат там было то, что с плеч Пундраки слетела его голова. And after Krishna had cut off the head of Pundraka, then his soul entered to the spiritual world. И после того, как Вишну снес, Господь снес голову Пундраки, тот отправился в духовный мир. And Krishna arranged that Pundraka could go to Vaikuntha and he could get a form like Lord Vishnu. И Господь позаботился о том, чтобы Пундрака отправился на Вайкунтхи, чтобы дабы получить форму тела подобную Вишну. Because Krishna thought this Pundraka, he's always thinking of me and he's always wants to be Vishnu, he always wants to have a form like me, so let him have it. Give him a form. And so he went to Vaikuntha. И поскольку Кришна думал, о, этот демон Пундрака всегда думал обо мне в форме Вишну,
так пусть же он отправится в духовный мир и получит эту форму и будет подобен мне. So these are two demons who were exceptions to the rule that although they were killed by Krishna, they entered to the spiritual kingdom. They didn't just go to Brahma Jyoti. И таким образом, эти два демона являются исключением. После того, как их убил Кришна, они отправились в духовный мир, а не в Брамаджоти. And then Сишупала, after he was killed by Krishna, then his soul entered into the effulgence, the bodily effulgence of Krishna, but only for some time. И Шишупала, после того, как он был убит Кришной, его душа вошла в сияние Господа, но лишь на некоторое время. So his soul entered into Krishna's effulgence, and then after some, then it entered into the spiritual world, and he became again the doorkeeper, because Sishupal was one of the two doorkeepers who had been cursed by the four Kumaras. И после того, как после того, как Шишупала вошел в сияние Господа, он затем отправился в духовный мир и снова стал привратником, потому что в своей предыдущей жизни он был привратником на духовном мире и был проклят четырьмя кумарами. So when Krishna killed the two demons, Sishupala and Dantavakra, these two demons, they entered into Krishna's effulgence and then they went into the spiritual world and they became again Jai and Vijay, the doorkeepers of Vaikuntha. И эти два демона, Шишупала и Дандавакра, были убиты Кришной, и после этого они погрузились в сияние Господа и затем вернулись в духовный мир и снова стали привратниками Джай и Джай. Okay, go ahead. Вожделение гопи не имеет ничего общего ни с каким видом плотского влечения. Шрила Рупа Госвами объясняет, что в данном случае под вожделением подразумевается особая форма отношений, связывающих преданных с Кришной. Каждый, достигший совершенства преданный, испытывает спонтанное влечение к Господу. Это чувство иногда называют вожделением преданного. Оно представляет собой страшное желание преданного служить Господу в определенном качестве. Это желание можно принять за желание наслаждаться Господом, но на самом деле преданным движет стремление определенным образом служить Господу. К примеру, преданный может хотеть общаться с личностью Бога, как один из его друзей-пастушков. Он будет стремиться служить Господу, помогая ему пасти коров на лугах. В этом можно усмотреть желание насладиться обществом Господа. Но на самом деле это проявление спонтанной любви и желания помочь ему управиться с трансцендентными коровами. So Srila Prabhupada is explaining to us that when a devotee desires to associate with Krishna, it is not material. И Шрила Прабхупада нам здесь объясняет, что когда преданный хочет общаться с Господом, это не является чем-то материальным. Just like the gopis, they appear to have lusty desires to enjoy Krishna's association. Как, например, гопи кажется, что они испытывают вожделение, чтобы быть рядом с Кришной. But actually, the gopis are very pure souls. Но на самом деле гопи это очень чистые души. And their association with Krishna should not be considered to be on the platform of mundane love. Их общение с Кришной не должно рассматриваться как обычная любовь. First of all, the gopis are young girls and Krishna is a young boy. Прежде всего, гопи это юные девушки, а Кришна это юноша. So you can't. We should understand that it's not like young men and young women who associate together and they're very much influenced by lust and material desires. But Krishna and the gopis is a very pure spiritual relationship. И это не подобно тому, как не подобно отношениям молодой женщины и молодого мужчины, когда у них много вожделения и каких-то материальных.
материальных желаний нет. Гопи и Кришна, они все очень чисты. And the gopis are assuming they've taken this mood of loving Krishna to give pleasure to Krishna. И гопи принимают это умонастроение любви Кришны, чтобы доставить ему удовольствие. It's not the gopi's desire, but it's Krishna's desire. Это не желание гопи, это желание Кришны. The Krishna desires to enjoy the association of these ladies. Кришна проявляет желание общаться с этими девушками. Krishna is the supreme enjoyer, and when he enjoys, he will enjoy unlimitedly. Кришна — верховный наслаждающийся, и когда он хочет наслаждаться, то он наслаждается безгранично. So we should understand that lust is not just like lust as we know it in the material world. И мы должны понимать, что вожделение не под это вожделение, оно не равняется вожделению в материальном мире. But it's actually the highest spiritual perfection of stage to want to love Krishna. На самом деле это высшая ступень духовного совершенства, высшая ступень любви Кришны. And the gopis are offering themselves as lovers to Krishna, as a service to Krishna. И гопи предлагают себя в качестве тех, кто любит Кришну, как служение ему. In the same way, devotees may want to associate with Krishna as a cowherd friend. Например, иногда преданные хотят общаться с Господом как друзья-пастушки. Krishna, as a cowherd boy in Vrindavan, has many gopas. Gopas mean the cowherd boys, and they have a very friendly relationship with each other. И Кришна — это пастушок, и во Вриндаване очень много гопов, что значит пастушков, и у них между собой очень дружные отношения. Of course, young boys, they're always playing with each other. И, конечно же, маленькие мальчики не всегда играют друг с другом. So Krishna and the cowherd boys, they enjoy games and playing with each other. И таким образом Кришна и мальчики-пастушки, они всегда наслаждаются играми друг с другом. So we may think, oh, they're just the cowherd, these people, they're just enjoying Krishna's company. И мы можем подумать, о, все эти люди, они просто им наслаждаются компанией Кришны. But we should understand this is not just something for their enjoyment, but it is transcendental love for Krishna. Но мы должны понимать, что они делают это не ради собственного наслаждения, это их трансцендентная любовь к Кришне. And they're serving Krishna by assisting him and taking care of the cows. И они служат Кришне тем, что они помогают ему и заботятся о коровах. So again, it's not material, it's not any ordinary relationship, is the highest transcendental loving exchange. И опять повторюсь, что это не обычные материальные отношения, это высший трансцендентный обмен любовью. So we have to be careful how we understand the pastimes of Lord Krishna. Поэтому мы очень должны быть осторожны в том, как мы понимаем игры Кришны. Okay, we'll stop here. Здесь мы остановимся. Are there any questions today? Есть ли какие-либо вопросы? Yes, there are some questions in the chat. Александр Прабу, прочитаю ваш вопрос. Харе Кришна, ваше святейшество, пытаюсь понять положение. Эгоист — это имперсоналист или майявади? There are two questions. Hare Krishna, Your Holiness, I'm trying to understand. Is an egoist egoist? Egoist is impersonalist or he is a mayavadi? Who? Egoist.
An egoist? Egoist, yeah. Somebody who is an egoistic person is generally in the bodily conception of life. He's a materialist. И тот, кто является эгоистом, обычно он находится на телесном уровне понимания жизни, он имперсоналист. So he's not Mayavadi, he's not an impersonalist, he's just simply a gross materialist. Прошу прощения, он просто грубый материалист, и он не является ни имперсоналистом, и ни Майавади. Yeah. And the second question. И второй вопрос. Как от разочарования в материальной жизни, продолжая сохранять независимое положение, начать переходить на сторону преданных? The second question. How can one begin to switch to the side of the devotees from from the material life while continuing to maintain an independent position? Well, you have to chant Hare Krishna and you have to read the books about Krishna consciousness. И вы должны повторять Харе Кришна и читать книги о сознании Кришны. If you want to change your life, you want to bring transcendence into your life, you have to begin engaging in devotional service. Если вы хотите изменить свою жизнь, то вы должны внести туда трансцендентность и заняться преданным служением. And you don't like to associate with devotees, so you have to do it on your own. Если вы не любите общаться с преданными, но тогда делайте это сами. You have to chant Hare Krishna, you have to read the books, you have to worship Krishna. Вы должны повторять Харе Кришна, читать книги, поклоняться Кришне. It's not easy to do it on your own. It's much easier to do it in the association of devotees. И не так-то просто делать это в одиночку. Гораздо легче это делать в общении с преданными. But as you say, you want to keep your independence. You don't want to get too involved with other people. Okay, so you have to do it. Do the same things that devotees do, but you do it alone. Но вы сказали, что вы любите свою независимость, вам не совсем комфортно в обществе преданных. Хорошо, делайте тогда это самостоятельно. Okay. Yeah. Good. Next. Yeah. Юна Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Ага, Харе Кришна, спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны со славой Шрили Прабхупаде. Как начинающим преданным правильно общаться с такими же конечниками? Потому что мы все очень неопытные и в общении, и в философии. Гораздо вероятнее, что мы скажем другу что-то не то, неправильное, и скорее навредим другим, чем поможем своими советами. И нужно ли вообще конечникам много общаться друг с другом? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and the devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. The question is, how should new devotees properly associate with Kanishthas as they are? Because we are all very experienced both in association and in philosophy. It's much more likely that we will say something wrong to each other and we'll rather harm others than help with our advice. And do the Kanishthas need to communicate with each other a lot at all? Well, Kanishthas generally,
business is more to serve the deity and to give service to the deities, take care of the deity, like that. И служение, конечно, больше заключается в том, чтобы служить божествам, больше заботиться о божествах. Now somebody may be kanista in some ways, but not always. You know, in some ways they may be kanista, but they may also have some madhyam qualities. They may be friendly and compassionate to innocent people. И канистки, они в каких-то случаях ведут себя как канистки, но иногда проявляют свои качества, как качества мадхьямы, например, они дружелюбные, сострадательные к другим людям. And we should understand that even somebody may be kanista on one level, he may be kanista, but he's a very advanced devotee. И мы должны понимать, что если, например, на каком-то уровне преданный является канистой, но на другом он очень возвышенный, продвинутый преданный. A kanista is also doing pure devotional service. Но канистха также может заниматься преданным служением. A kanista, he can also be a spiritual master. Канистха тоже может быть духовным учителем. He can accept disciples and guide them. Он может принимать учеников и вести их. So, don't minimize the position of a kanista. И, пожалуйста, не принижайте положение канистхи. So, can kanista, should kanista people, kanista devotees associate together? Yeah, generally we do associate with each other. We should associate, particularly if other people are on the same level. Then it's much nicer to associate with people who are on the same level. I didn't catch. Would you repeat this once again, Guru Maharaj? I'm saying kanistas can associate with each other. They should associate with each other because they're on the same level. И конечно, они могут друг с другом общаться. Они должны друг с другом общаться, потому что они находятся на одном уровне. So they can discuss topics of Krishna together. И они могут обсуждать темы, связанные с Кришной вместе. And a new person comes, even though someone is kanista, they will want to try to give some mercy to him. И если приходит какой-то новый человек, и даже кто-то является иконистом, он должен попытаться дать этому человеку какую-то милость. Generally, we say the kanista is a surrendered devotee, but he just doesn't have much philosophical knowledge. И конечно, это предавшийся преданный, но у него просто нет слишком много философских знаний. He hasn't really studied the books, he hasn't heard a lot, but still he's a devotee, he's initiated, he's chanting the holy name. И он не читал, может быть, много книг, не слушал слишком много лекций, но тем не менее он инициированный преданный, он повторяет Харе Кришна. And he will want to help a new person who's coming to Krishna consciousness. He will give them prasadam, and he will speak some nice words to them. Если он хочет помочь каким-то новым преданным, то, допустим, он может угостить их прасадом, либо какие-то сказать им добрые слова. Yeah, we say sometimes the kanista. He may be critical of advanced devotees, of people who are more advanced than him, but still he can be kind to people who are lesser than him, on a lower level than him. И мы можем сказать, что иногда, конечно, он критично относится к тем, кто стоит выше него, то есть является более продвинутым, преданным, но он всегда
более добр к тем, кто находится на уровне ниже него. And kinistas can also come, but they can easily become madhyama devotees. И, конечно же, канистхи могут легко стать мадхьяма преданными. Okay. Another question. Радхиканта Прабху, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна. Я прочитаю, видимо, хорошо. Харе Кришна, примите, пожалуйста, мои поклоны. Как развить в себе персональные отношения? Как развить желание находиться в обществе преданных? И так часто хочется побыть в одиночестве, отдохнуть от общения. Харе Кришна, please accept my humble obeisances. How to develop personal relationships? How to develop desire to be in the company of devotees? Because so often you want to be alone, to relax from just association, from communication. Yes, for some time we like to be alone and to relax. For some time, but we also do like company. It doesn't, it's not that forever we want to be alone and just only on our own. We do also like to have company. Да, конечно, иногда можно побыть одному, где-то расслабиться, отдохнуть, но тем не менее мы не можем пребывать в этом состоянии всегда. Мы также хотим находиться в каком-то побыть в обществе, в компании преданных. So for some time we can isolate ourselves away from devotees, but we cannot remain like that for very long. Да, иногда мы можем изолировать себя от общества преданных, но мы не можем находиться в таком состоянии очень достаточно долго. Sometimes we may say, I need a break, I just want to be on my own. So for a little while you can do that, but you won't be happy for long, because the nature of the living entity is that they take pleasure in being with others. Да, иногда, когда вы чувствуете, что вы хотите это сделать, вы можете побыть один и как-то отстраниться от общества, но вы не можете сделать это надолго, поскольку природа живого существа быть в общении, быть рядом с другими. You're not going to get much pleasure on your own. Вы не получите настолько много удовольствия, если будете находиться просто в одиночестве, быть сам по себе. For a little while, there's going to be some pleasure there, being alone and just on your own, but it won't last for very long. Да, в течение какого-то короткого времени будет у вас какое-то удовольствие, что вы в одиночестве, что вы один, но это не продлится слишком долго. And then you will go looking for association. И затем вы пойдете искать это общение. Right? Верно. So, being on your own, being isolated, yeah, you can for some that may be there for a little while, but how long you can keep that? Even people may be impersonalists, but still they also associate with other impersonalists. То есть можно быть одному, но насколько долго вы сможете быть в таком состоянии? И люди обычно ищут общение, даже если они имперсоналисты. Yes. And the question is how to develop a desire to be in the associate with the devotees, to be the company of the devotees. Well, we have to appreciate the qualities of devotees. И как же развить в себе это желание находиться в обществе преданных? И для этого мы должны развить в себе желание ценить качество преданных. There are many things which can be done in the association of devotees, which are not so easily done on our own.
много чего можно сделать, общаясь с преданными, что нельзя сделать одному. For example, kirtan. What kind of kirtan can you do on your own? Например, kirtan. Какой kirtan вы можете петь, если вы в одиночестве? And the atmosphere, the power of the kirtan is greater when we're with the devotees than if we're trying to do kirtan on our own. И сила киртана, атмосфера киртана, она намного более могущественна, когда рядом с нами еще есть преданные, чем когда мы это делаем в одиночку. And similarly, discussing scriptures. You can discuss the scriptures on your own, in your own mind, you can go through some points, but it's much more enlivening and much more much more beneficial when we do it in the association of devotees. И, конечно же, то же самое касается и обсуждения священных писаний. Конечно, вы можете делать это самостоятельно, например, обдумывать священные писания у себя как-то в своей собственной голове, но гораздо больше озарений, гораздо больше блага вы получите от этого в обществе преданных. We have to become social animals. We have to appreciate the association. So look at the benefits of association. И мы социальные животные, мы должны искать благо в общении. Kirtan and deity worship, so many things that are greatly improved in the association of devotees. Например, киртан или поклонение божествам, и так много вещей могут быть усовершенствованы в обществе преданных. And then with the association of devotees, there's the opportunity to get the mercy of devotees. И в обществе преданных есть возможность получить милость преданных. And to serve, by serving devotees, it opens the doors to liberation. И служение преданных открывает двери к освобождению. It's a very negative mood to want to keep away from devotees and just be on your own. This is not desirable. This is not what devotees should be like. И этому настроению быть одному и подальше от преданных — это не то, что это нежелательная вещь. Это не то, каким должен быть преданный. So, it's very important to control the mind, not let the mind become fault-finding and just be negative about people. И таким образом очень важно контролировать свой ум, следить за тем, чтобы он не искал недостатка в других людях. We need association. We need to be with devotees, even though you don't like it. Мы должны быть в обществе преданных, мы должны общаться с ними, даже если вам это не нравится. Sometimes we say the association of devotees, it's like well, if you cook chutney, when you cook chutney is like some jam. If you cook apples or maybe tomatoes and you want to make a chutney, so you cook them and you cook all the water off them and you make it, they make it, the mixture thick. So it will be thick tomato chutney or apples, you know, you cook off all the water and you add sugar and spices. И общение с преданными, оно подобно чатни. Это когда мы готовим чатни, допустим, мы используем яблоки, например, или томаты, мы выпариваем из них всю жидкость, и затем добавляем сахар, специи, делаем это чатни очень насыщенным. So we say association with devotees is a bit like the chutney, the ISKCON chutney. И общение с преданными, оно подобно чатни, искон чатни. And Prabhupada said, the chutney, it should be so sweet, you cannot resist it. И Шрила
Прабхупада говорил, что чатни должно быть настолько сладким, что чтобы не смогли бы отказаться от него. But at the same time, it's so hot, it's almost unbearable. Almost unbearable, that you find it very difficult to eat because it's so hot. Mm-hmm. Но в то же самое время чатни, оно настолько острое, что вам очень сложно его есть. And so the two sides there, it's very sweet and it's very hot. Таким образом, есть две... Association with devotees is often like that. It's very difficult sometimes. You know, we can be challenged. It can be quite difficult for us. И иногда общение с преданными, подобное этому чатни, оно иногда это очень сложно для нас, и как это общение как вызов для нас. But at the same time, there's so many benefits in the association of devotees. Но в то же самое время в общении с преданными очень мы можем получить очень много блага. You don't want to give up the association of devotees. Вы не хотите оставлять общение с преданными. Okay. Next. Yeah. Матаджи Валентина, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна. Меня слышно? Да, Матыч. Спасибо. Харе Кришна, примите мои поклоны. Ваше святилище Нарасимха Махарадж. Харе Кришна преданный. Правильно ли я поняла, чтобы привлечься и достичь цели уйти на Гопу Вриндаван Кришне, нужно слушать о нем, ну и о Дхаме, от тех, кто предан Кришне, от, ну, у кого есть эта привязанность, именно в чистом персональном виде, вот как личность, верховная личность Бога, Кришна. И может это перейти, просто слушая. Харе Кришна. Харе Кришна. Your Holiness, Narasimha Maharaj, please accept my humble obeisances. Харе Кришна devotees. Am I understand correctly that in order to be attracted and achieve the goal of just going to Goloka Vrindavan, to Krishna, you need to hear about him and about the Dhamma from those who are devoted to Krishna, who have this attachment in pure personal form, and how just it can go inside of you just by listening, by hearing. Yes. You're right, we have to associate with people like that who are very deeply attached to Krishna. Да, вы правы, мы должны общаться с преданными, которые очень сильно привязаны к Кришне. And we need to hear from them. И мы должны слушать их. We're hearing from Srila Prabhupada when we read Prabhupada's books. И мы слушаем Шрилу Прабхупаду, когда мы читаем книги Шрилы Прабхупады. You can also listen to Prabhupada's lectures. Вы также можете слушать лекции Шрилы Прабхупады. So you can associate with Prabhupada, and there are many of Prabhupada's followers who are also very deeply attached to Krishna and to Krishna's holy land. И таким образом вы сможете общаться со Шрилой Прабхупадой. Также есть много последователей Шрилы Прабхупады, которые очень сильно привязаны к Кришне и к святым местам. His Holiness Indrajumna Swami Maharaj is giving wonderful classes every week about the holy land of Vrindavan and holy places in the Dham. Его святейшество Индрадьюмна Свами Махарадж каждую неделю дает лекции о святых местах Вриндавана, о святой Дхаме. And then also Govinda Maharaj, also he's another resident of the Dham. He's also deeply attached to Lord Krishna and his holy land. И также Говинда Махарадж, он является жителем Вриндавана, и он также очень сильно привязан к Господу Кришне и к святой земле Вриндавана. Indrajumna Swami Maharaj
is another devotee who is also very much absorbed in the holy land and very very absorbed in always speaking topics of Krishna. Индрадьюна с вами Махарадж, он всегда поглощен в рассказы о Кришне, о Святой Даме. Бхакти Чайтанья Свами Махарадж is also very, very deeply attached to the Holy Land. For many, many years, every year he would come to the Holy Land. И Бхакти Чайтанья Свами Махарадж, он также очень сильно привязан к Святой Земле, и он многие-многие годы, каждый год приезжает в святые места. And he's also published wonderful book about Govardhan and about the Holy Land. И также он опубликовал замечательную книгу о Говардхане, о Святой Земле. So take advantage of these devotees and associate and hear from them, serve them, and you're sure to make advancement. И таким образом берите все благо от общения с этими преданными, слушайте их, служите им, и тогда вы обязательно получите, тогда вы обязательно продвинетесь. Mm. Yeah. Next. Yes. Елена Дмитриевна Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Да, Харе Кришна, слышно меня, да? Да. Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Бхагавад-гита учит нас, что мы не тело. Также Шрила Прабхупада говорил, что здоровье должно быть на первом месте. Как привести в баланс это знание? Столкнулась с трудностью, что сначала много всего делаю, не забочусь о теле, а потом лежу болею, восстанавливаюсь. Как научиться хорошо служить, работать и в то же время уделять время телу? Сколько нужно уделять телу времени? Спасибо. Харе Кришна. Харе Кришна, Гуру Махарадж, dear devotees, please accept my humble obeisances. The Bhagavad Gita teaches that we are not the body. And Srila Prabhupada also said that the health should be in the first place. How to balance this knowledge? I face the difficulty that at first I do a lot of things and I don't care about the body, and then I lie and ill and then recover for a long time. How to learn to serve well, to work, and at the same time to devote time to the body? And how much time should be given to the body? Thanks. Yes, of course, we have to take care of the material body because we have to use it in the service of Krishna. Конечно, мы должны заботиться о материальном теле, поскольку мы должны использовать его в служении Кришне. So you have to be practical in this matter. You have to take care of the body. We have to take sufficient rest. And if we get sick, we have to take proper treatment and get our health back. Таким образом, мы должны заботиться о теле, то есть вовремя отдыхать, если заболели, то принимать соответствующее лечение. We have to have a balance. You know, you have to make some time to take care of the body, just like Srila Prabhupada. Every day he would take massage twice a day, morning and evening. И мы должны уделять внимание своему телу, заботиться о нем, как, например, Шрила Прабхупада, он каждый день, два раза в день, ему делали массаж, утром и вечером. Now, Prabhupada is completely transcendental, but still he's taking care of his body. The massage was for the benefit of the body. И Прабхупада был абсолютно трансцендентным, но тем не менее он делал вещи какие-то, которые... Он, тем не менее, он заботился о теле, и таким способом, одним из способов был массаж. So if the body is not in good condition, then you cannot do much devotion, you cannot do devotional service. И если тело будет не в должном состоянии, то вы тогда не сможете заниматься долго преданным служением. The how much time we should spend to take care of the body, that will vary for different individuals. И сколько времени мы должны уделять телу, это будет зависеть от каждого конкретного человека.
Now, for example, ladies, they also have to take care of their bodies. They have to take care of things like their hair, and they have to take care of their children and their husbands and their home. About their hair? Yes, they have hair, right? Women don't shave their heads. И, например, женщины не должны заботиться о своих телах, у них они должны заботиться о своих волосах, они должны заботиться о своих семьях, о детях, о мужьях. Most ladies, anyway, they have hair, they have long hair, and they have to, you know, they have to take care of it. They have to wash their hair regularly. Например, у многих женщин очень длинные волосы, они должны заботиться о них постоянно, регулярно их мыть. It's a little easier for men. We just shave our heads and we don't have much hair, so it's much easier for men in that regard. И для мужчин этот вопрос он несколько легче, поскольку мы просто бреем свои головы, поэтому нам проще. And then ladies also have to do things like look after their children. If they have younger children, they have to take care of them, spend time with them. И также женщины должны заботиться о детях, проводить с ними какое-то время. And they have to also look after their home, where they're living. Just like the body is like a home. So we take care of the body, we have to take care of our house also, our residence. И они также должны заботиться о своем доме, подобно тому, как мы должны заботиться о своем теле. Тело является, дом является их телом, это место, где мы живем, и женщины должны заботиться о доме. Now, how much time you should spend doing taking care of the body will depend on many circumstances, and, you know, in different situations. Sometimes you spend more time, and sometimes you may spend less time. И то, сколько времени нужно уделять телу, это все зависит от ваших личных обстоятельств. Иногда мы можем больше времени этому отводить, иногда меньше. But we have to have some kind of what you might say exercise or recreation, and things you can do are like go for a walk, and you can go for a japa walk and chant like Prabhupada used to go every day. И поэтому мы должны заниматься такими вещами, как отдых, либо мы должны гулять, например, можно читать джапу, выходить на прогулку, как Шрила Прабхупада, и читать джапу, должны делать какие-то упражнения. So the doctor actually told Prabhupada that he should go for a walk every day. So Prabhupada, after getting that instruction from the doctor, he began every day, it became a part of his daily schedule every morning to go for a walk for at least 1 hour. И после того, как Шрила Прабхупада получил от доктора наставление каждый день ходить на прогулку, то он каждый день утром как минимум час уделял этому время. You don't want to be sitting all day, do nothing, no exercise. You need to get up and go for a walk. И он не хотел весь день сидеть и ничего не делать. Вы должны вставать и идти на прогулку. And when you're walking, you can be chanting Hare Krishna, or you can even take recordings of Prabhupada's lectures or something, and can be hearing some recordings. И когда вы гуляете, вы можете повторять Hare Krishna, либо слушать записи лекций Шрилы Прабхупады. Many people have these headphones, they wear their headphones and they can be hearing kirtan or hearing lectures as they're walking. И у многих людей есть телефоны, когда вы можете наушники подключаете наушники и идете просто слушать лекции или киртаны. Mm-hmm. Okay. So next? Yes. Следующий вопрос. Татьяна Матаджи, можно вот попросить Гуру Махараджа, ну как-то меня прям, как это сказать, наставить, чтобы это было мое как наставление, чтобы я каждый день что-то делала, потому что мне самой очень сложно заставить себя делать, допустим, зарядку. Я бы хотела, ну,
какой-то поддержки от Гуру Махараджа в этом вопросе. Спасибо. Гуру Махарадж, would you please give me some personal instructions? Because to me, myself, it's difficult to do all the things, to do some exercises or something else. Would you please give me your instructions? Well, I said go for a walk for 1 hour. А я сказал, ходите как минимум на прогулку на час. Is that Marina? It's Elena. Helena, no, so Vladivostok. Yeah. Oh, okay. So Vladivostok, a lot of hills, up and down. It's very good exercise. В Владивостоке очень много подъемов, да, вот этих холмов. Это очень хорошее упражнение. But it's good for you to get out of the house and go for a walk. Just walk around, chanting. И для вас будет хорошо, если вы будете выбираться из дома и просто ходить где-то, прогуливаться и повторять Святое Имя. Try to find a park somewhere where you can walk. Попытайтесь найти где-то парк, где вы можете гулять. All right. You do that every morning before you go to work. Делайте это каждое утро, прежде чем выходить на работу. You can take your daughter with you. Дочку свою берите с собой, можете ее брать. Make her get up. Make her wake up. Будите ее. Спасибо большое. Хари Кришна, мои поклоны. Примите, пожалуйста. Thank you very much. Please accept my humble obeisances. Хари Кришна. Next question? Yeah. Елена Миронова, матрич, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо большое. Хари Кришна, ваше святейшество, наш Нарасимха Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Иногда нужно быть свидетелем неуважительных отношений преданных друг к другу. Но стараюсь не анализировать их, не вовлекаться в осуждение о том, почему так получается. Вот, но все-таки вот есть такой вопрос, какое правильное должно быть отношение к ссорам преданных. Спасибо большое. Hare Krishna, Your Holiness. Dear devotees, please accept my humble obeisances. Sometimes I have to witness the disrespectful relationships of devotees to each other. I try not to analyze these situations and not to get involved in the reasoning of my mind about the reasons of such relationships, how to react correctly to the quarrels of the devotees. Well, better to just stay out of it. If you can, don't get involved. Лучше оставайтесь в стороне, от этого не вовлекайтесь в эти вещи. Unless you have a very intimate relationship, and unless you have some position of respect, if they have some respect for you, then you may want to try to help them to settle their differences. Если у вас есть какие-то близкие отношения, очень близкие отношения с этими людьми, либо у вас есть какое-то положение, и вас люди очень уважают, тогда вы можете попытаться урегулировать все это. But it often happens, sometimes you try to get involved in somebody's problem, and you just end up getting more problems, you know, that the problem just becomes worse, and they become your enemy, they both become your enemy, and they say, why are you interfering? With us. И очень часто получается так, что когда мы влезаем в чьи-то отношения, мы еще больше что-то усугубляем. So you have to be a little sensitive, a little careful about getting involved in problems with other people. То есть вы должны быть более чувствительны
прежде чем влезать, так сказать, в проблемы других людей. Especially if it's a family affair, like husband and wife, you don't want to get involved at all. Особенно если это какие-то проблемы между мужем и женой, то в таком случае вы вообще не должны в это влезать. If you get involved, then it can be really difficult. They'll really hate you. They may not like you at all. They become very angry with you for getting involved in their personal affair. Если вы сделаете это, то тогда они будут действительно очень разгневаны на вас, что вы вовлеклись в их какие-то личные дела. So be careful. Поэтому будьте осторожны. Yes. Next? Yes. Thank you. Спасибо большое, Гуру Махарадж. Еще следующий вопрос, Матриджи Вали, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна. Даже не вопрос, может быть, это даже попросить милости. Еще можно попросить ваше святейшество, вашего покровительства, прибежище, наставлений. Можно ли написать вам письмо, как это сделать? По милости преданных, я слушаю вас уже 3 месяца, больше немножко. Хотелось бы попросить пранаму. Простите меня, если я так, как-то за наглость, не знаю, пролейте милость. Сделайте из меня это самое чаще сладкое для Кришны. May I humbly ask you, Your Holiness, for your for shelter, for guidance, and may I write you maybe a letter and how to do it. By the mercy of the devotees, I've been listening to you for 3 months, and may I ask you for pranama mantra. Forgive me if I did something wrong, and just please give me mercy and make me this chutney. Who is this? This is Mataji Valentina. From where? Mataji Valentina, откуда? Харе Кришна, город Биробиджан, еврейская автономная область. Под городом Хабаровском 180 километров от Хабаровска. She's from Биробиджан, and it's 180 kilometers from Хабаровск. Okay. Well, generally the procedure is that you want to you have to have the recommendation from somebody who's responsible for your spiritual activities, like somebody maybe taking care of you or guiding you, or associating with you and teaching you Krishna consciousness, so they should recommend you. И обычно процедура такова, что должна быть какая-то рекомендация того, кто ведет вас в вашем сознании Кришны, то есть от них этот человек должен вас порекомендовать. I don't know if Nanda Kumar knows you. Nanda Kumar is, of course, there in Habarovsk. So. Я не знаю, знает ли Паша? Да, он вас знает, да? У меня есть служение. Я взяла служение приглашать его к нам в город. Так получается, может быть, 2 месяца на Махату мы собираем. Тут немножко у нас есть при этом. Вот он приезжает. Да, он знает. Yes, he knows her. Just. She has a service 2 times a month. She invites him to come to their city and just take part in their Namahata. Oh, they have a Namahata there? Oh, nice. Yeah. Okay, so who's in charge for the Namahata? Кто ответственен за Намахату?
Я взяла такое служение. I took this service. Huh? I took this service. I have a flat. Oh. Okay. So then you just have to confirm with Nanda Kumar that it's okay. Таким образом, вы должны просто связаться с Нанда Кумаром, подтвердить все это и все. Thank you very much, Hare Krishna. Hare Krishna. My best is. No more questions in the chat. Okay. No more questions. Дорогие преданные, есть ли еще какие-то вопросы в чате? Уже больше вопросов нет. No more questions. Okay. So we'll finish here today. So thank you very much for your translation. And thank all the devotees for listening and participating in the program. Если вопросов больше нет, то мы здесь сегодня остановимся. Спасибо всем, дорогие преданные, за участие и за вопросы. We ask you all, please stay safe and protect yourself from all the disease and germs and viruses which are around. Пожалуйста, заботьтесь о себе и берегите себя от всех вирусов и болезней, которые окружают нас. And protect yourself from Maya, from the material energy, by always remembering Krishna. И защищайте себя от Майи, всегда помнитуя Кришне. Okay, so thank you very much. Srila Prabhupada ki. Jai. Go back. Jai. Hare Krishna. Thank you.